Обычно в центре крови не так многолюдно, но сегодня десятки людей пришли сдать кровь в помощь молодому писателю. У Кадырбека Аблабекова поражен костный мозг. Несколько дней назад врачи диагностировали у молодого человека острый лейкоз. О болезни родные узнали совсем недавно. Чтобы спасти жизнь писателю, необходима кровь 250 доноров. Сейчас пациент находится в Национальном центре онкологии. По словам родных, ранее Кадырбек жаловался на боли в суставах ног, на частые головокружения. Кадырбек очень хорошо пишет стихи. Еще недавно он стал председателем молодежно-литературного движения. Буквально 3 дня назад мы узнали, что он сильно болен. Врачи сказали, чтобы мы нашли доноров с 4-й группой крови. Ну а 2-я, 3-я группы нужны для замены. У моего брата онкологическое заболевание. Сегодня мы отправили анализ в Москву, и чтобы они поставили диагноз. Например, вчера кровь сдали около 50 человек, и только 15 из которых подходят нам. Сегодня людей побольше. По словам врачей, доноров достаточно. В день кровь сдают от 100 до 150 человек. Вот только острая нехватка в реагентах и расходных материалах, которые так нужны для быстрого и точного выявления таких заболеваний, как ВИЧ, СПИД, гепатит Б, С, также сифилис. Оборудование, которое за считанные минуты выдает точный результат, в центре крови есть. Вот только его еще не распаковали. По словам врачей, технику в медучреждение доставили еще 4 месяца назад. Это помощь международных доноров. Но вот в Кыргызстане за это время не нашлось инженеров, которые смогли бы установить их. Да и министерство не выделяет деньги на реагенты и расходные материалы. Как вы видите, что для того, чтобы установить это оборудование, должен приехать инженер, если у нас будут реагенты, то есть расходные материалы. На сегодняшний день у нас нет средства на приобретение реагентов. То есть это финансирование, да? Поэтому у нас вот стоит ПЦР-оборудование. Ранее врачи сообщали, что риск заразиться ВИЧ и гепатитом Б и С через донорскую кровь будет сведен к нулю. Согласно новым правилам, с началом этого года биоматериалы должны были проверять с помощью ПЦР-диагностики. Ведь метод позволяет уже в первые сутки заражения определить наличие инфекции в крови, даже если донор об этом еще не подозревает. В настоящее время в Республиканском центре крови работает лишь один аппарат, который может определить наличие вирусов в крови. До этого мы работали ручным методом открытого типа, до 2019 года. А с 2019 года у нас мы внедрили по рекомендации ВОЗ, да, по рекомендации Евростандартам, разработаны нормативные правовые акты, документы, где четко прописано, надо донорскую кровь тестировать двухуровневым, двухэтапным методом. Центр крови финансируют каждые 3 месяца, но полный бюджет на год не дают. Медики говорят, что принцип поквартального финансирования медучреждению не подходит. Приходится ежегодно прибегать к помощи международных доноров. По Кыргызстану всего работает 7 центров переливания крови. С 2012 по 2017 год при поддержке зарубежных доноров отечественные центры крови были отремонтированы. Также туда было поставлено необходимое оборудование для определения вирусов в крови. Однако до сих пор в этих учреждениях нет ПЦР-тестов, которые могли бы исследовать донорскую кровь на генетическом или молекулярном уровне, а также аппаратов, которые как инактиваторы уничтожают инфицирующие ее элементы. По рекомендации Всемирной организации здравоохранения на 1000 населения страны должно приходиться 40-60 доноров, но в Кыргызстане этот показатель намного ниже. Всего в стране насчитывается около 4000 почетных доноров. Хубат Хуанчбекулы, Денислам Бешимбаев, НТС.